уже совсем все по-другому потому что эта ситуация очень серьезная я так понимаю что в принципе все государства борются за образование надлежащее Ведь, во первых качество хромает по поводу того что э, любой учитель любой педагог не может дать полноценное образование такому количеству детей на них нагрузка тоже сумасшедшая с чем это связано здесь мы просто да, он объясняет это тем, что, в принципе, как бы он приводит в соответствие э, статут этой гимназии, утверждают, они в новой редакции его приводят в соответствии, делают гимназию второй-третьей степени учебное заведение. Соответственно, если это учебное заведение второй-третьей степени, у них осуществляется э, обучение с пятого класса, набор детей. То есть на самом деле все да, ну, как, в районе как, как, диалог, э, гимназии они шума, на самом деле э, у нас сейчас работают все с первого класса, <клышко> э, учитывая ту демократическую ситуацию, которая сейчас сложилась в районе, соответственно, как бы они понимая это не прекращают наборы, работают, пер... то есть они сейчас учебное заведение первого-третьего степени. Но, э, скажем так, если новых школ не строится Вообще прием... исходя из этого и этого, значит, которая должна работать как гимназия, школа как школа, гимназия как гимназия, uh -huh. ну вот и, и, из этой аргументации. То есть 62 заполнена наполовину, туда можно усилить, uh -huh. увеличить, я uh бы -huh. То есть наполнить 62 там начальными классами, а инженерную гимназию полностью заработать на этом сам. То, что не хватает э, денег, ну, он обращается э, к Киевраде и к депутату Киевсовета Гончарова, чтобы они предбачили эти кошты. Я думаю, что э, за лето эти все ремонтные работы будут выполнены. Давайте мы не будем думать, а будем думать о том, что набор уже пошел. 62-я школа, это на школа молодших классов. Кийские Потенціальних перших класів, вона збільшується за здачою кожною здачою кожного Двоху. житлового будинку, який по 25 поверхів. Ви бачаєте, скільки там дітей. У мене в б... моєму 20-поверховому трьохпарадному будинку, в деяких квартирах по 5 дітей. І в кожній квартирі є діти.